Стой! Чего ты машешь? Посигналь! Чори! Ты Чори! Я не Чори. Меня зовут Гаори. Я местная красавица. Понятно? Гаури, Гаури, ты красивее всех! Ты красотка, отойди-ка в сторонку. Отойди, говорю. Это еще почему? Потому что ты сидишь на дороге. Эта дорога проходит подо мной. Наверное, ты местная дурочка. Что ты сказал? Это я дурочка? Я дурочка? А ну-ка, повтори. Боишься? Боюсь? А ты что глаза вытаращил, старикан? Старикан? Какой же он старикан? Это наш Раджа-джи. Раджа, говоришь? Раджа-джи? Ребята, а ну поздоровайтесь со старичком Раджи. Здравствуйте, Раджа-джи. Гаури, негодница, вот ты где шляешься. Все коровы у тебя разбежались и сама пропала. А ну, идем домой. Идем.